Бой. Война объявлена везде. Пьянству бой и тунеядству бой. Всех готовы высмеять, раздеть, лишь бы не смотреть нам за собой. Раньше все буржуи, пережитки, кулачье, попы, повсюду контра. Всех убили. А свои ошибки не нашли, не посекли под корень. Легче было Гитлера добить, как с Антантой разом рассчитаться, чем себя отвергнуться и жить под Христовым игом и под властью. Мы боимся атома, нейтрона, как боялся пращур комара, и не видим, как греха патроны умерщвляют тех, кто друг и брат. Бой греху, безбожью, атеизму, значит, бой себе и сатане. Преломляясь через эту призму, ты прочтешь на каменной стене. Дни твои окончены, ты взвешен с орденами, званиями, и ты найден легким, непрощен и грешен. Оказался легче пустоты. Бой проигран, план твой рассекречен, в жизни ты не победил себя. Проклят ты, и приговор сей вечен. Ты живой? Так кайся и рыдай. 17 августа 1983 года.